Сейчас у нас в отделении находится двое бойцов АТО, криворожане. Значит, один пациент уже будет выписываться после закрытой черепно-мозговой травмы, конту, контузия. Пролечен предварительно был в Днепропетровске в военном госпитале. Ну, в течение двух недель получил хороший курс лечения сейчас уже в лучшем состоянии. Вчера поступил боец этого же подразделения военного. Он перед нами прошел уже три госпиталя. Здесь сочетанная есть патология и позвоночника, и черепно-мозговая травма. Тоже контузионное ранение. Поэтому процесс восстановительный будет не быстрым. Сегодня мы повстречались с ребятами, которые находятся на излечении в одной из наших больниц. И, во-первых, мы делаем все, чтобы можно было бы ребят, которые находятся за пределами нашего города, именно перевести в наши больницы. Потому что здесь есть возможность оказать полную помощь, начиная от социального сопровождения, заканчивая медикаментозной, для того, чтобы они быстрее встали на ноги. В данном случае сегодня возникла такая необходимость оказать ребятам помощь в приобретении медицинских препаратов. Мы сегодня это сделали. Конечно же, это одно из наших направлений. И в первую очередь наш руководитель Александр Юрьевич Вилку, который возглавляет фонд, ставит перед нами задачу максимально охватить всех ребят, которые нуждаются в социальной и медикаментозной помощи.